хоккейную птицу у вас в Стокгольме. Да. Она уверенно чувствовала себя на льду? Ну, она на лед не выходила, она зато в лучших, птица в лучших танцевала, брейки и все что угодно. Она на трибуне была обычно с детьми. Финская птица, она постоянно выходит на лед, но иногда падает. Нет, тут у нее очень высокий центр тяжести. Вот шведа не было там. И поэтому периодически увлекается и падает. 5:45 до конца первого периода. Позади вторая рекламная пауза. 0-1 проигрывает сборная России. Хотелось бы несколько больше видеть продуктивности в атаке. Но только отбились в меньшинстве, так что будем надеяться сейчас.